друзья! Вы на канале Саша и Вова. И сегодня мы будем рассказывать вам. Вот, видите, вот тут вот погрызли. Видите? Это у нас козы погрызли. Да. У нас в лесу водятся дикие козы. Да, мы даже, когда с мамой ходили в лес, мы видели лежанку и какашки кози. Козы едят трухлявые деревья, это им нужно для пищеварения. Вот. Зубы есть. Мы начали, короче, опять вот смотреть, как высоко коза. Эта коза вставала на задние лапы и... Отгрызала такая. Да. Ребят, мы пока шли, мы нашли очень много скорлупки от шишек. Непонятно, кто ее шуршил. Наверное, белки или еще кто. Ребят, мы нашли еще одно дерево, Которое вот погрызла коза. вон, видите, наверху? Очень много коза. А еще нашли вот такие грибы. Ребят, напишите на канале, это ядовитый или нет. Мы вообще не знаем, какие это грибы. Комментарий. Да. Ну, ребят, вот я нашел что-то странное дерево. Может, его козы погрызли так, или растет оно как-то неправильно. Странно. Вроде бы тут идет нормально, а здесь раздолго. Да. Ну, вот здесь Ребят. шишки опять уже. А еще мы нашли, похоже, болото. Ну тут вообще зелено-зелено. Да. Я не Как знаю. будто бы это болото. Как будто бы. Ну, это, как видно, не болото. Да, это не болото. Или это болото, я не знаю. Но тут есть... Вот мы нашли землянку. Это тут партизаны укрывались. Да, Раньше. дождь такая очень сильная. И поэтому здесь вода. Да. Много воды. Еще одна землянка, как видно, здесь целая тропа сюда. Да, еще пару. Ну, вон там еще одна. Да. Да уж. А еще я нашел что-то такое. Типа, какое-то дерево. О, еще тут под деревом прорыто, как видно, тоже. Вот тут. Ребята, я нашел какое-то дерево, похоже. Это камень, заросший мхом. Ничего себе, какой большой, видишь? Да, реально. Какая интересная охотка, да? Ну ладно. Ребят, пока мы шли, мы нашли такое дерево, которым прям кусали, прям видно. Видно, тоже козы пожевали. Да уж, довольно много здесь пожевали. Очень много здесь тухли. Ребят, здесь вообще интересное дерево. Здесь кто только не питался. И козы, и дятел, как видно. Вообще долби. С другой стороны точно дятел. Тут прям видно круги такие. Как светофор. Ребят, мы опять же в лесу, короче. Но я нашел вот такое дерево. Да, очень странный вид, скажите, ребят. Вот это дерево вообще какой-то. Из него можно сделать, кстати, хороший костер или факел.
Да. Ребят, подписывайтесь на канал и ставите лайки. И Да, сегодня ведь мы это очень заканчиваем нашу серию. Всем Спасибо. пока!